Добрый день. Меня зовут Павло Шермета. Я министр экономического развития и торговли Украины. Хочу обратиться к своим многочисленным крымским друзьям и друзьям друзей. Ну, Во-первых, я думаю, что друзья меня помнят. Я много времени, много раз был в Крыму даже за последние полгода. Мы с семьей отдыхали дважды. Я дважды был в командировках. Мы много работали в, в начале года прошлого с Бахчисарайским городским советом и районным советом по, по а, улучшению а, туристической инфраструктуры в городе и улучшению вот этого духа гостеприимства, которым Крым всегда славится. А, друзья, я как новый министр хочу сказать очень одну важную вещь. Наша сила в нашем разнообразии. Потому что именно наше разнообразие дает возможность родить новые интересные инновационные идеи. Сила Украины, в частности в потенциале Крыма и туристическом, и всей отрасли гостеприимства, и в, в сельском хозяйстве, и образования и здравоохранения. Нам нужно смотреть вперед. Нам нужно создавать а, Единую, но разнообразную, красивую, приветливую, гостеприимную Украину. Это невозможно сделать без Крыма.